Какий виход уже? Шестой. Да, зараз збираємо групу на виїзд міняти наших хлопців. Прицепляємо антрідронові плащі, щоб пташки їх не бачили, ворожі, скиди їм не кидали на голову. А що ви розпаковуєте? Теплавіжі, тепловізарі. Гофами совсем как положено, да, ты что вообще? Да все как положено. Отлично. Все как мы любим. Пикатина американская. Пикатина, да. Я спиваю ты мудленной. Аж Розвідка. А розвідки ти розумієш, це специфічні люди, це штучні люди. Я роблю з них еліту. Вони будуть елітою. А для того, щоб пацани нормально працювали, може бути яєчко, понятно? Смачну, запашну, домашню. Так от. Оп, Тут є можливість стати професіоналом для лівого. Головне, щоб людина був і мав бажання нищити ворога. Це найстальнее. А все остальне ми не на Надамо озброєння, надамо амуніцію, натхнення я надам, надампання. Все буде добре. Вагне не займайтеся, нещите ворога. Це єдина ціль у всіх. А все не таке, не очі життя. Поправки на вітер, коротше я кажу. Це асортимент нашого рюкзака розвідувального, який побратим наш буде йти. Буде йти наш побратим на вихід. І це його БК. А сколько патронов патронов ну, мы ложим 9 10 ну когда как ложим когда 10 смотря какая задача ну, 10, 10 пачек по 20 патронов да? по 30 по 30 по 30 То есть 300, 500 патронов да, да плюс да, 8 магазинов да. есть такие что могут и больше взять у нас с этим вообще нема проблем сколько возьмешь столько и понесешь да ну в основном стандартный набор вот он складывается сейчас в вот рюкзак 8 магазинів, 10 пачок патронів і 7 гранат. Це стандартний набор. Далі кладемо пляшку води. пляшку води. Кладемо грілки обов'язково, бо зараз зима, там холодно. Кладемо сухпай. Це нам наші партнери передали. Набор вообще отличный. На сутки на двое этого вообще с головой. Рюкзачки новые, все новое. Ой. Вот. И не тяжелые нормально можно идти. Я вижу, я на новом все, но набзачки были ничего не случилось. Волнуешься? Нет, я никогда не был. А что он на вас? Машина в норме? Конечно, моя машина всегда была. Все. Да, да, слышно, это... раз По машине у меня всегда все нормально, я знаю, что она меня завезет и увезет. То есть... а все, что от меня зависит, то есть, я все делаю. Ну, пацаны довольны. Это самое главное. Да. Быстро едешь? Да. Все, со мной ездил. Ты со мной ездил, да? Как я езжу? Нормально? Нормально. <laughs> Удача за нами, победа тоже. Как поехали? Закрывай дверь. откуда бегут, нахуй, вам туда надо. Давай, Все, давай, решим. Двери закрываем, закрываем сразу. Двери закрываем, закрываем. Все, два человека? Два? Да. Все, давайте, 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 давайте. Пацаны отработали Красавцы Типа выгнал Закрывай, закрывай Сзади не будут там их обмачивать? Да? Хорошо, все то есть не было ни прилетов, ничего, пацанов вывез, другие погрузились, те, которые с позиции. Все прекрасно, то есть заехал, выехал, без всяких прилетов. Раздевает одна граната, с упала полтора метра от меня. Ничего мне нравится в Украина, помогать. Когда война началась, я сразу приехал. Сразу. Но через амбассаду не пустили, опять не на своей машине приехал. Первый легион. Киев, Буча защищал. В Киеве, потом в Запорожской области, гуляй поле, там воевал. Прошлой зимой Донбасс, в втором регионе. Тоже там лиманское направление держали позиции. А потом поехал домой, контракт срывал, приехал на скалу, предложили. Получился. Как тебе у нас в скалі? А mm -hmm. що mm -hmm. так? Mm -hmm. Моя головна боль. Головна боль командира роти, головного сержанта, начальника розвідки, понял? Це вже наша головна боль, як солдата зробити розвідника. Настояще, щоб він виконував задачі. Якщо ну, не секрет, що всі бачать, що. От і зараз з основних показників і самі краще дають розвідка. как говорится, езжи там, где волки срать боятся. Живые самое главное. Да, да, Все на ногах, живые. Это, это... Это, это, самое главное. Только я что тебя зацепила. Да, я передрон. Не в бровь хотел, а в глаз, но не попал. Да пошли. Так. Иди, деш, деш... Ты сначала до

Берет на себя внимание, а я пизду в обход, чтобы их ну, Чтоб нахуй начали да. вас насыпать. Стал за деревом и насыпаешь, они видят откуда идет огонь. И туда. Ну, а ну, пока ну, я, я... туда, нахуй, по другой уже да, обходит, нахуй. Нажимаешь, снимаешь. А, Надень паску, чуть строить. Ну, блядь, при других обстоятельствах я пноженився. Красивий. Красивий шокана. Наша птічка ніколи нема, мужики, наші птічки только або зліва, або справа. Над головою наші птічок ніколи немає. Якщо над головою, це піде. Бачите, ага. красне. І ось як точка. Подключається. Ага. Ні. Раз, підключився. Раз, відключився. Це заміна батареї. Ага. Работает, вот, дивись. Кнопку нажал, все, он работает. Больше ничего не треба. Хоп, выключил, надо держи. Сейчас, сейчас. Все, дивись, пробуем. Шесть. Удобно будет? Кнопку нажал, все, он теперь работает. Тут он тоже надо Не прощаемся, не спим, да. Все, поехали. Поехали. Все, давайте. Кипиш? Ну, какой выезд за сегодня? Четвертый нет. Четвертый? Друзья, не пуха. Жду вам! За Украину! Капитан, капитан, подтянитесь! Только разведчикам покоряется. Мария. А? Капитан, капитан, уровни. Понял, <свят> <свят> а? ага. ну, брат. А то все будет нормально. Тогда. У нас всегда все нормально. Держи. Давай. За Донбасс, на.